Игры на запоминание очень популярны, особенно среди детей. И многие игры заставляют вас искать две какие-то одинаковые штучки или запоминать, куда вы положили одинаковые штучки. Сегодня у нас будет свежий взгляд на эту механику прямо в 6 разных обличиях. Итак, всем привет, с вами Юра, вы смотрите Geekmedia. На столе у меня сегодня серия игр Trimo. И это отечественная разработка, что очень приятно, и необычный взгляд на memory механику, то есть на механику на память. В этой игре у вас будут специальные жетончики, 36 штучек, и они будут разложены на столе, и каждый из вас будет вскрывать жетончики для того, чтобы искать одинаковые. Одинаковые, да не одинаковые. Потому что в каждой серии из этих игр вам нужно будет искать жетончики семейств. И если вы играете, например, в аниме, вот в эту версию, то вы будете искать всяких тропических животных, например, папу зебру, маму зебру и сыночка зебру. Или, например, слоненка, маму слониху и папу слона. Если вы играете, например, в версию Дина, вы также будете искать маму, папу трицератопса и детеныша трицератопса. Или мозазавров, целое семейство. С другой стороны, если вы пойдете на более продвинутые версии и, на мой взгляд, на аудиторию немножко постарше, то это будет Trimo Monstro. При этом у нее очень приятно еще на ощупь сделано вот здесь вот название игры. Оно такое шершавенькое. Вот посмотрите, Trimo Monstro, вот оно. То вам нужно будет искать разных монстров. Очень миленьких и симпатичненьких. И, на мой взгляд, она одна из двух самых красиво оформленных игр этой серии. Вторая из них это Trimo Capellino, это Trimo про грибы, и у вас здесь будут различные там боровички, белые грибы, опята, лисички и так далее. Тоже очень красивые. Ну и самая сложная, на мой взгляд, версия этой игры Trimo Robo. В ней вам нужно будет искать семейство роботов. И здесь будет сложно, потому что они друг на друга не особо похожи. Здесь детям еще придется проверять логику, потому что здесь роботы, они же делаются для того, чтобы помогать человеку. Поэтому вы будете искать либо роботов-уборщиков, например, либо роботов-официантов. И это немножко сложнее. Так что я бы сказал, что самые простые две это аниме-серия, потом с ними Дино, Монстро и Капеллино идут с ними, и вот сложная достаточно получается для понимания и угадывания это версия Робо. Но о чем каждая из этих версий я это вам показал, а давайте разбираться, как играть в игру. Итак, в этой игре есть небольшая продумка для того, чтобы многим игрокам разных возрастов можно было интересно играть одновременно за одним столом. Для этого есть такие вот специальные жетончики. Видите, здесь 3 лапки, 4 лапки, 5 лапок и 6 лапок. Так вот, если вы взрослый мужчина типа меня, то вы кладете его себе 3 лапками к себе. А если вы маленькая девочка, например, вы кладете его к себе 6 лапками. И это значит, что я в свой ход буду вскрывать 3 жетончика, а вот эта маленькая девочка будет скрывать 6 жетончиков. Мне будет играть сложнее, чем ей. Ну, а в свой ход каждый игрок делает всего лишь простую вещь. Он скрывает столько жетончиков, любых абсолютно, которых ему заблагорассудится. Вот я, например, скрываю 3 и запоминаю, что же это было. В конце своего хода я их все переворачиваю, за одним исключением. Если только я открыл 3 жетончика из одной и той же семьи, то есть, например, было бы у меня 3 таксы, мама, папа и детеныш таксы, то, соответственно, я забрал бы их себе. И на этом мой ход заканчивается, жетончики переворачиваются. Зная уже, что здесь лежит белый котенок, здесь лежит серый котенок, а здесь такса, следующий игрок будет скрывать другие жетончики, и, например, он вскрывать будет 5 жетонов, за этой сидит старший сын, и он вскрывает 1, это какая-то такая пятнистая кошка, 2, овчарочка, 3, о, еще овчарочка, 4, маленькая такса и 5. Например, вот здесь вот. Все, он также вскрыл, все запомнили свои жетончики, переворачиваем обратно. Ну и рано или поздно ход доходит до младшей дочери, и она начинает вскрывать жетончики, выбирает первым жетончиком рядом с собой и смотрит, что здесь есть овчарка. И она помнит, что овчарки были еще где-то на игровом поле, и у нее есть возможность открыть 6 жетончиков. Она открывает жетончик 2 и жетончик 3. На этом ее ход заканчивается. Она забирает себе 3 жетончика, потому что она собрала полную семью овчарочек, и это будет ее победное очко.
Ход переходит к следующему игроку, и таким образом мы открываем жетон до тех пор, пока на столе не останется всего 3 жетона неоткрытых. В этот момент игра заканчивается, и тот, у кого собрано больше всего семейств, тот и побеждает в игре. И эти правила применяются ко всем 6 играм в серии. Там нет никаких абсолютно изменений, у вас будут только немножко по-другому выглядеть вот эти жетончики, и будут разные семьи монстров, грибов, животных или роботов. Что это дает детям? Во-первых, это дает возможность играть в разные фактически игры и запоминать разные картинки, зная одни и те же правила, не переучивая новые. С другой стороны, это дает возможность детям выбрать ту игру в той тематике, которая им больше нравится. У меня, например, дочка предпочла с собачками и кошечками, несмотря на то, что, на мой взгляд, с тропическими животными, зебрами и слониками было бы интереснее. А сын предпочел версию с динозаврами. А на мой взгляд, новые 2 штуки, которые по монстрам и грибам самые красивые. И с грибами я подарю родителям игру, потому что они у меня грибники. И при этом качество картона очень хорошее, сделано специально для детей. Они не гнутся, не мнутся, не трутся. Если только вы на них воду не прольете, с ними ничего не случится. Так что если хотите приятную игру на мемори себе, при этом выбрать тематику, которая бы у нее была, и чтобы это была необычная игра на запоминание 2 штучек, а еще несла какую-то пользу в рамках запоминания пород животных или видов животных, то можете попробовать Тримо. Она вашим деткам подойдет. И это все на сегодня. С вами был Юра, вы смотрели Geekmedia. Всем пока!